Друзья, всем доброе утро. Всем привет. 8 утра. Я уже позавтракал. Иринка только начинает, но она принимала душ. На улице, я вам скажу, что апокалипсис. Фильм «Послезавтра» смотрели? Вот это у нас. Ну, это по всей Карелии идет такая вот штука, Зима погода. летит. Зима. Просто даже сугробы намело. Смотрите. Сейчас я вам покажу, как это все делается. Ужасный ветрюга, ужасный. И вот уже вторые сутки пошло. Посмотрите, как... Даже этот машину поднимает, я ехала и шатает в разные стороны. Ну, сильные порывы ветра с моря идут. Вот вроде бы кормушечка нормальная. Сейчас будет ветер, резкий порыв ветра, и каймушка полетит. И 3:17. Давай. И так ее бедную, и так. Кстати, обратите внимание, мои хорошие, мы самые замечательные, вообще подписчики, что Иринка сейчас абсолютно не плачет. Абсолютно не плачет. У нее абсолютно хорошее настроение. Скажите. Да? Да. Я кушала. У меня на завтрак макароны, котлета и салат. Вчерашний ужин. И еще хлебушек черный. Кусок. Я думаю, хватит. Может быть, 2 съем даже. Да. Сейчас Иринка позавтракает и начнет готовить блюдо на свой канал. На канал у Иринки на кухне. Да? Ну что ты можешь сказать, почему ты вчера плакала? Открыться своим подписчикам. Я не знаю. Вот, поэтому я и говорю, она не знает, почему она плакала. А только я знаю, что такое весна. Блин, весна, ребята, это когда гормоны так хлещут. И даже если на улице вот такая зима, но все равно же уже Весна. идет весна, да, по календарю. И я знаю по себе даже, и по женщинам, это очень такая вот штука, эти гормоны. Вообще мужики весной, я просто сам давно обратил внимание, они любят забухивать. Да, могут там в загул уйти дня на 2, на 3, согласна? А вот женщины, да, это вот такие резкие перепады настроения. Просто ни с того ни с сего. Бах, и все. Ну, не то, что там, да, я могу, и может быть, я зашел на кухню, что-то там, и совсем на самом деле не обидно это что-нибудь сказал. Все, она воспринимает сразу критику настолько углубленно, настолько близко к сердцу, что там просто идут слезы градом. И буквально через час, через 2, да какой даже через полчаса она понимает, что, блин, нифига себе я дура какая, да? Блин, нифига, а что такое, как будто беременная. Блин, а чего нифига, почему я плачу? Так что вот так вот. Поэтому не думайте, что я какой-нибудь тиран и бедную Иринку там просто с утра уже. Слышишь ты? Быстро вари, жрать. Как ты вообще посмела все это делать? Как ты вообще посмела тут стоять рядом на кухне? Ты кушаешь как бы и уже все в работе, да? Что там у нас? Ничего. У меня нормально все. Что там в комментариях пишут? Нет комментариев. Да не может быть. Что, серьезно? А почему? Нету. Завтра вроде потепление уже обещают. Я не смотрела. Я смотрел на 5 дней вперед. Мало одной котлеты. Побери еще одну. Надо Вон греть. какая худенькая, тебе надо кушать. Скоро будут такие шаги висеть. Мало одной котлеты, надо еще. Чтобы настроение было хорошее. Ребята, поехал за Семеном в школу. Сегодня всех, без исключения, детей буду забирать. Ивана и Соню, потому что очень сильно метет. Просто ужасно метет, видите? С окна не так видно, вот решил заснять вам показать. Тут еще дом хоть преграждает, а так очень вообще просто, смотрите, у нас пурга какая, весна такая милая. Поэтому вот поехал за Семеном, потом за Соней поеду и за Ванюхой.
Забираю Софию. Привет. Хорошо тебе, что папка за тобой приехал? Конечно. Офигеть, да, на улице погода? О, боже. Я еще в кроссовках. Кидай. Поехали домой? Да. Как школа? Нормально. Ну, отлично. Всего. Мне маму все. А что во рту? Что там? Кто-то. Кружочки. Так ты не носись, если ты кушаешь, а то подаешься. А ты что? Да кружочки эти, пончики маленькие. Да посмотреть. Что посмотреть-то? Да посмотреть. Пусть он это, как я. Только не пончики? беситесь, а то подаетесь, когда кушаете, ладно? Тоже играем. Во что играете-то? Зомби. Саш, я тут. Чё? Язык плохой. А ты хороший зри. Сынуля, поздоровайся с подписчиками. Всем здравствуйте, привет. Что-то, как будто бухал, блин, неделю. Так он только встал. Но постоянно Привет. дрыхнет, блин, ниху. А ты что, малыш, делаешь? Я готовлю ужин. Сегодня у нас на ужин будут ленивые голубцы. Ленивые? А есть не ленивые? Такие, Есть. ну, как бы Заворачивать надо в капусту. энергичные голубцы есть? Активные. Активные, да. А это у тебя будут пассивные. Да, я делаю с мясом. Я обжариваю свинину. А что такие большие куски? Да, я хочу так. А я такие, а как это жевать ленивые голубцы? Саня, ну что ты сомневаешься в этом? В способностях моих? В общем, смотрите, как я делаю. Я обжарю сейчас мясо с луком, с морковью. Положу в чашу мультиварки. Накрошу капустку в мультиварку, рис в мультиварку, водичкой заливаю, отправляю тушить. Потом все перемешиваю, получаются вот такие голубцы. Ага. Это, думали, сегодня вообще, в общем, всех родственников отвожу я с работы на работу. Всех родственников. Ну, да, еще и брата. Брата сейчас отвозил, опять с работы забирал. Такую погоду. Ваню и всех по отдельности. Семена, Софию. На извозе. Да, и Эдика Марбиджана. Марбиджана тоже попросил такой, вай, слушай, мужик, ну ты вай там, я говорю, хорошо, отвезу тебя. Вот, и в общем отвез его. Угу. Друзья, не забывайте подписываться на Иринкин канал, на кухню Иринки. Также у нас есть в Инстаграме. В Инстаграме Инстаграм. Мы есть и вот будем там всегда. И иногда вот тоже там можно чуть-чуть, правильно? По чуть-чуть. Нету комментариев, помогите нам, пожалуйста, объявитесь там. Я здесь, эй, мы тут, мы все с вами. Поэтому ставьте лайки, где нету видео, комментариев под видео запрещены там, или не знаю, что-то. Просто лайки, шлеп-шлеп, и мы будем видеть, какие, что, блин, вы с нами, вы нас поддерживаете. Да, Ируля? Молча. Молча, да, молча. Ну, мы все-таки, то есть наша позиция здесь. Все, они с нами, люди наши с нами. Люблю, когда капусточка тоненько накрошена, не лопухами здоровыми, знаете, ну, большими такими. Особенно вот в больницах дают там такая крупная капуста. Такие еще люди, ну, допустим, они режут на квадрат. Да. А есть блюда даже, которые готовятся. На квадрат. Квадратиками надо обязательно резать. Я тоже, бывает, иногда режу квадратом. Ну, мне не нравится. Рука быстро устает. Тоненько крошить. У тебя что, айфон, что ли? У меня, да. Нифига ты А у забрала. тебя нет? Откуда они? Мирослава, покажи, что ты сделала. Как ты нахулиганила? Покажи. Покажи нам. Что сломала? Покажи, что сломала. А кто? Ты сломала? А что сломала? Вот ты коробку сломала? А как? Прыгала? А разве можно? Можно прыгать? Конечно нет. Ну, сколько ты уже все ломаешь у нас, а?
Больше не будешь? Аккуратнее не бабахнись, пожалуйста, ладно? Держишься? Покажите. Какая замечательная коробочка была. От черепа. До игрушек. Ну теперь будете это, игрушки по карманам распихивать, да? Да, Сёмыч? У меня как раз 2 кармана. Что, свету хочешь выключить? Да. Так выключай. О, бабай, о, не бабай. Бабай, не бабай. Красотка, а красотка. Какая ты у меня красивая. На красный. Да, ты очень красивая девочка. Очень. Скажи о нем. Ой, ты моя зая. Скажи еще о нем. Ой, ты моя киса. Тин-дили-дин-дили-дин-дин-дин. Тин-дили-дин-дин-дин. Тин-дили-дин-дили-дин-дин-дин. До потолка, да? Высоко до потолка. Тин-дили-дин-дин. Ох, как высоко. Высоко. Тин-дили-дин-дили-дин-дин-дин. Попрыгульчик, давай прыгаем. Прыгаем. Давай, давай, давай. Тин-дили-дин-дили-дин-дин-дин. Тин-дили-дин. Oh no. Скажи oh no. Нет? Ой, детишки, детишки. Ребята, вот такой плов у меня, не плов, голубцы такие у меня получились. Уже мужики у меня покушали, сейчас будем кушать мы. Очень вкусно, все проваривается, мясо мягкое. Кто не готовил, попробуйте приготовить по такому рецепту в мультиварке. Вкусненький получается. Хочу назвать плов, это голубцы. Вкусные получаются ленивые голубцы. Вот так. Мира ужинает после ванны. Да, Мирочка? Кушаешь? Вкусно? Угу, молодец. Приятного аппетита. Не вкусно? Мясо вылавливаешь. Давай я тебе еще мяско положу. Вот ты умница, как она кушает. Молодец. Да, зубками жуешь. Молодец. Хорошо, надо жевать. Что, падают куски, что ли? Держи, чтоб не убежала. Кушай, маленькая.